Добрый день, приятная минутка. Это перец острый, костер в ночи от Тамары Тихоновой. Я его несколько лет не сеяла, но очень соскучилась по этому сорту. Это достаточно высокий куст очень красивого острого перца. Его покажу немножко позже, когда он уже будет с перчиками. Но он уже прекрасен. Вообще он растет в грунте, достаточно высоким и украшает наш сад, огород. Можно посадить в клумбу, в рабатку. И он достаточно острый. Там небольшие перчики тоненькие, достаточно острые. Съедобный, конечно же, с перечным классическим ароматом. Ну и он очень высокий и растет кустом, пышным. Вот сейчас у него уже много-много пасыночков. Тут два куста вместе, кстати, растут. И я их не убираю. Пусть разрастается кустом.